Мужчина шел по улице и услышал громкий отчаянный писк. Маленький рыжий комочек цеплялся за жизнь посреди наводнения. Мужчина, не раздумывая, вытащил пушистика из холодной воды. В его руках дрожал крошечный котенок, мокрый и замерзший. Дома он согрел его, накормил и дал ему имя. С тех пор забота, тепло и игра. Котенок рос, учился доверять, исследовал каждый уголок квартиры, где теперь был в безопасности. Со временем мужчина стал брать его с собой в парк, в поездки, просто на прогулки. Рядом с ним котик чувствовал себя смело. Они стали неразлучны. Годы шли, и рыжий малыш вырос в красивого кота. Но он никогда не забыл, кто однажды вытащил его из воды. Он благодарил по-своему мягким взглядом, тихим мурчанием и абсолютной преданностью. Потому что иногда, спасая чью-то жизнь, ты находишь лучшего друга на всю свою.